А мы продолжаем наше вещание. В эфире программа «Деловой завтрак». В студии работаю я, Нурсултан Джапарбеков. И у нас в студии уже есть первая гостья Фатима Алаярова, специалист по защите прав детей. Фатима Сагитовна, здравствуйте. Доброе утро. Мы рады вас приветствовать на студии. И тема нашего разговора – защита и поддержка детей. Этот год объявлен главой государства годом развития регионов, цифровизации страны и поддержки детей. И действительно классно, круто то, что наконец-то говорят о детях, которые действительно нуждаются в помощи. Да? У нас так получилось, что огромное количество родителей, во-первых, работают за рубежом, да, оставляя своих детей как под присмотром своих бабушек, может быть, дедушек, тети и дядь. Ну а если бывает такое, что даже оставляют некоторым соседям, оказывается, да, если есть такие истории. Расскажите, пожалуйста, много ли у нас в стране детей, которые оказались в трудной жизненной ситуации? Конечно, практически каждый ребенок может оказаться в трудной жизненной ситуации. Что такое ребенок, оказавшийся в трудной жизненной ситуации? Ребенок, у которого нет документов, он уже в трудной жизненной ситуации. Ребенок, которого вынужден работать. Ребенок в конфликте с законом. Ребенок, который подвергается семейному или сексуальному насилию. И не только. Можно еще ряд критериев назвать. Поэтому этих детей, конечно, надо защищать. Для детей нужна, конечно, большая поддержка. Если мы будем сейчас говорить о работающих детях, то значит надо этой семье помогать, чтобы ребенок не работал. Ребенок должен учиться и не работать. У этого ребенка происходит не только то, что он работает, у него получается семейное насилие, у него насилие обязательно в школе, в окружающей среде, потому что дети, сами знаете, бывают порой жестоки, начинают унижать, говорить: ты бедный, ты годы там, сами понимаете, ага. И ребенок, естественно, защищает и начинает то драться, то дерзить, то еще что-то. И получается, неугоден он для этой среды. Еще, если взять еще другие ситуации, где у ребенка, допустим, бедность в доме, ребенку нечего одеть, ребенку нечего обуть, ребенка мама закрывает дом, или ребенок идет в школу не так, как другие дети. У него нет каких-то школьных принадлежностей, у него нет одежды. Ко мне приходят очень много таких людей, которых, спасибо, есть фонды, которые помогают, и я связываюсь с ними, посылаю туда. Это Элингбарскнб, вот этот фонд, спасибо, там работает очень хороший парень, который и в комиссии по делам детей сидит, всегда посылаю к нему и всегда помогают. Есть еще кое-какие фонды, но этого мало, это мизер, Бывает, что мы сами одеваем детей, нам приносят гуманитарку в наш центр, одеваем детей, но опять-таки нужна школьная форма, нужны школьные принадлежности, нужна сумка, одежда, обувь, чтобы ребенок мог пойти в школу и нормально учиться, в нормальной среде, нормально одеты. Это дети, которые вот именно в бедности. Я могу подряд рассказывать о каждой категории, потому что в каждой категории ребенок нуждается и в трудной жизненной ситуации. Вот иногда даже у меня бывает такое, допустим, я на работе сижу или дома, даже это просто легла отдохнуть. У меня мысль, что где-то в этот момент, когда, извините, у меня все хорошо, где-то ребенка бьют, где-то ребенка унижают, где-то пьяный отец выгнал всю семью на улицу в этот мороз. Понимаете, вот такие вещи происходят. Если каждый из нас будет об этом думать, и каждый из нас будет стараться помогать хотя бы на уровне своей деятельности, на уровне своей работы, тогда было бы хорошо. Фатима Сагитовна, ни для кого не секрет, что для того, чтобы, во-первых, найти ребенка, помочь ему, нужно выявить его, да? Как это делается? Например, не все же обращаются, правильно? Да. За помощью. Это выявить. Вообще сейчас немножко, не то что немножко, сейчас уже отрабатываются эти пути выявления. Сейчас работают квартальные. Сейчас очень много дано в руки квартальных. А кто, как не они, знают каждого жителя своего, правильно? Квартальные обязаны сообщать в акимяты, в соцзащиту, в отдел поддержки семьи, что там-то нуждается семья, там-то ребенок на улице, там-то отец пьет дебошир. Понимаете, вот разные такие, или больной ребенок, которому нужна там помощь. Вот таким образом сейчас вот в основном есть такие ситуации, когда люди сами ищут. Вот часто и нам звонят в Центр защиты детей, помогите. Вот что мне делать?
Понимаете, такие ситуации тоже есть. Ага. И мы, естественно, ищем, как помочь. А если говорить о пособиях, которые предоставляются таким детям, то что как? Что С имеется? пособиями тоже. Вы знаете, иногда вот как-то я услышала, что какая-то экономия по пособиям была. Так, Да? то есть? Ну, это в бюджете. Ага, и меня, конечно, это очень сильно возмущает. Если люди ходят, не могут получить пособие, о какой экономии можно говорить? Здесь у нас недостаток информации. Во-первых, хоть и везде это как-то вот волна пробежала, один раз людей оповестили, что вот могут пособие получить, какие-то буклеты вы это выпустили, раздали, говорили об этом. Все на этом затихло. Многие люди не знают, куда идти, как получить пособие. К сожалению, вот я всегда говорю, что вот эти люди, рожденные в 90-х, вот это вот у нас потерянное поколение. Вот как раз они сейчас, мамы и папы у нас, которые не учились в школе, которые с детства работали, которые не могли хлеба даже вдосыта наесться, понимаете? Вот эти родители, очень многие из них без документов. Вы знаете, это тоже огромная проблема. Тяжелый период был. Да, если нету документов, вот вы знаете, о каком пособии может идти речь? Если нету документов, в школе ругают, принеси документы, а это уже тяжелый случай, там уже через суды надо решать. Я вот не буду называть суд, и не буду имя судьи называть. Вчера только у меня на процессе судья такие вещи, вот она не верит, что у этой женщины, недавно одной женщине получили документ, 26 лет. Вы знаете, сколько я искала в архивах, мы доказали, она получила свидетельство о рождении и паспорт. И вот вчера судья говорит, почему ты только получила? Я говорю, вот она получила, теперь надо 2 детям. Надо получить, вот мама есть, а в этом произошла ошибка. Там она отчество написала одно, а когда получила свидетельство, там другое. И вот эта молодая женщина, она не училась, потому что мама бросила ее бабушке, уехала на Иссык-Куль, вышла замуж. А судья говорит, как это не училась? Ты же расписываться умеешь. Ну и что она, и читать? Она говорит, я 2 класса училась. Все, больше я не училась. И вы знаете, вот поражает меня, это последняя инстанция суд, когда мы идем туда. Суд должен решить, а судья ругает. Не может быть, почему она только получила документы, почему ты отчество у тебя оказалось в роддоме такое, она говорит, папа не признал меня. Я там в роддоме написала отчество папы. А когда, говорит, начала получать свидетельство, папа сказал, я не буду устанавливать отцовство. Все. И, говорит, там дедушка записан. А в графе, где отца нет, прочерк, где отец, ага. И судья вот так наезжает. И мало того на нее наезжает, она еще и на меня наезжает. Вообще, что вы за организация? Вас еще надо проверить. Вот вы знаете, вот такие люди, которые стоят, простите, судьи – это власть. Это последняя инстанция, куда мы обращаемся, и они обязаны решить эту проблему. Следующий вопрос. Скажите, пожалуйста, много ли у нас детей, которые, вот я же говорю, оказались в трудной жизненной ситуации? Много. Да. Много. И вопрос такой, да, а как им помочь? Государственные организации должны помогать. Вот у нас неправительственная организация «Центр защиты детей». Мы занимаемся этим. Я 20 лет консультирую этих людей, чтобы помогать детям. Мы защищаем интересы детей. Наша организация делает многое, но госструктуры тоже должны. Вот сейчас, конечно, радует меня, что отделы поддержки семьи и детей начали хорошо работать. Ну, у них очень низкая зарплата, и там утечка кадров идет. Вот это очень плохо. Об этом мы тоже говорим. Вот насчет пособия, например. Многие не могут получить не только из-за того, что нет документов. Многие люди есть документы и не могут получить. Вот в Сокулукском районе у меня женщина одна есть. Вы знаете, мы с ней какие пороги оббили. 5 детей. 2 детей-близнецы по 2,5 года. Женщине положено пособие. Муж слепой, не работает, практически слепой и пенсию не получает. У нас же сейчас база данных есть. У нас же могут эти госструктуры прозванивать. Могут, извините, техника сейчас как работает. Нет, ее с мужем заставили поехать аж в Хайдаркан. Это представляете где? Ага, ездила она и туда, приехала, опять пособие не дают. Живет она на даче. Ну и что на даче? Дача-то относится к Сокулукскому району. Будьте добры, помогите. Нет,
Так она и осталась без документов. Сейчас она оставила своих детей, на слепого мужа практически, и уехала в Россию зарабатывать. Не получают пособие те еще дети, у которых родители, папы уехали в Россию или в Казахстан там зарабатывать. Ага, есть в методичке у них в соцзащите такое это. Если папа уехал, если один из членов семьи уехал работать за границу, тоже не выдавать. Простите, дело в том, что папа уехал и забыл, что у него семья. Понимаете? Все, там он нашел другую подругу, и все. И таких очень много. Я бы могла бы сказать еще вопросы алиментов. Если... Да, позвольте, конечно же. Можно, да? Вопросы алиментов. Я думаю, что, извините, Джукурку, конечно, надо принять какие-то кардинальные меры, какие-то очень жесткие законы. Очень много, по 5-6 детей бросают, уезжают, там, извините, создают семьи, не возвращаются и не помогают. Потом, через суды мы пытаемся все это узаконить, они обязаны платить, не платят. Что-то надо делать, что-то на государственном уровне надо или в черный список вносить, депортировать, чтобы они приезжали, воспитывали своих детей. Что-то нужно делать, какие-то законы должны работать. Остаются абсолютно. Извините, соцзащита говорит, у вас есть отец, он записан вот тут, нету развода. Понимаете, многие браки не зарегистрированы, и все равно вот мы работаем, доказываем, устанавливаем отцовство через суд, даже не зарегистрированный брак, алименты не платят. Вот что делать в этом случае? Следующий вопрос. Вот мы говорим о том, что есть огромное количество детей, которые работают. Хотя, да, причем тяжелые работы. Не вот такое, как воспитание характера, да, просто вот как ты берешь летом ребенка, предоставишь какую-то работу, а вот такая тяжелая работа. Да, я хочу... И вот возникает такой вопрос, когда выявляются рейды, детей вот из этих рынков вытаскивают, привозят домой. Но это же на один день, они же завтра же вернутся. Я согласна с вами, Как решается эта проблема? Это вот я вам сейчас расскажу, тоже недавний случай. В общем, сейчас не такое большое количество детей, как вот было в 90-е годы. Мы работали с работающими детьми, с уличными, беспризорными и работающими детьми. Я очень хорошо знаю психологию этих детей, я очень хорошо знаю этих детей. Недавно вот у нас вылезло такое. Ребенка в школе, извините, ну как сказать более мягко, чморят. Ты бедный, ты там собираешь коробки, ты, в общем, извините, не такой, как мы. И ребенок, естественно, отвечает на это. Он начинает драться, он начинает оскорблять, понимаете, он начинает плакать, он начинает адекватно действовать на все это. И этот ребенок уже становится неугодным. У меня тоже был недавно случай. Прямо целый класс родителей ополчился против одного ребенка. И когда начинают говорить с мамой, мама тоже начинает плакать и тоже начинает огрызаться. А дело в том, что у мамы 2 детей. Она подметает рынок. Естественно, дети ей вечером помогают. И дочка, и сын. Потому что больше никак. Я пригласила этого ребенка к нам в центр. Я говорю, давай. Хорошо с ним разговаривал. Балам, пожалуйста, пойдем к нам. И саласан, отдохнешь немножечко. И маму. Вы знаете, как он цеплялся за маму? И мама за него. Нет, я не отдам его никуда. И мальчик, как мама без меня будет? Как она будет? Стоит худенькая, извините, женщина, которая вот жизнью, я даже не знаю, затоптанная. Вот такие ситуации есть. Да, работают дети на рынке, собирают коробки. Извините, вот с тачками сейчас вообще очень большая редкость. Честно говоря, наша организация, когда работала, мы этому детскому труду предлагали альтернативу, это устройство в школу ребенка и помощь. Сейчас есть такие дети, но их в Бишкеке не так много. Ну что ж, судя по времени, пришло время новостей. Я думаю, мы немного прервемся, а потом вернемся обратно же в эфир. Мы продолжим нашу беседу, но пока мы передаем слово нашим коллегам, которые отведут новости. Напомню еще раз, мы продолжим беседу после новостей, поэтому далеко от телекранов не отходите.